ебать, пятница! Пора нахуяриться. Гря, братва. Ладно, давай, Teenage, короче, слушаем. Teenage зоопарк называется, блядь, на первом месте он сегодня. Да он уже неделю на первом месте. Я только увидел, блядь. Да ты чё, бомбовский трек вообще. Ну, короче, этот, она вообще жесткая оказалась. Мы животные, и нам так похуй. Мы животные, так же танцуем. Каждый день работаем, чтобы не сдохнуть. Каждый день работаем, чтобы так было. Пора нахуяриться. Не то чтобы пьяница. Ну надо расслабиться. Беру с собой самку постарше, а в роли так пять не стесняется. Если не будет попиже, то это возьмет не подавится. Уставшие глаза миг откроют дело пяти минут. Рваные колготки родители дома не поймут. Неделя за неделей в их порно это поручный круг. Прям ебучий, я уже заебался говорить, блядь, охуенный прям трек, ребят, вот бит, ритм, блядь, вот вообще все, и те, его понятно, он говорит понятные слова. Да, вот блядь, пиздец. Не все, конечно, но большинство такой, там, танцы. По крайней мере, понятно, что он, понятно, что он про пятницу, блядь, поет. Ну, просто, ну, блядь, нет, слушай, бит вообще классный. Ритм такой, прям вот кайф, что-то такое. Прям. Слушай, а чего это, глянь, у него за... Заставка такая, блядь. Это зоопарк. Не, ну он что, типа... Ну это я не знаю, что это какой-то садомаза. А, это похоже на член. Да он вообще, блядь. На член похож. Давай, нажимай. Подруга, не грусти, оставь его в лосях. Ты любишь тусоваться, а он вазом. Акцию, сига, акцию, сига, алку, алку, сига, танцы, танцы, гидро, акцию, акцию, сига, оп. Ты классная малая, хочешь чё? Проси, да много мне не надо, только то, что ты сейчас по силам дать. Вся жизнь моя стон, еле слышь ты. Работаю спать, работаю спать. Хотел бы я стать третьим лишним. Хотел бы я об этом мечтать. Уставшие глаза миг откроют дело пяти минут. Рваные колготки родители дома не поймут. Неделя за неделей мы в порно. Это порочный круг, и так будет всегда. Ой, ебать, пятница! Пора нахуяриться. Алки, суки, суки, толкают меня устроить грязь. Лучшие подруги за таблы готовы обижать. Каждый вечер дикими звери готовы убивать. Мы кидаем бабки, а значит танцуем на гостях. Алки, суки, суки, толкают меня устроить грязь. Слышь, что вот я что хотел сказать, блядь? Где она раньше была? В смысле? Ну вот эта песня, этот трек, блядь. Там же и висела, просто ты не хотел на него обозревать. Я имею в виду пораньше, нахуй. Когда пораньше? Ну, не знаю, на полгода там. А, ты ж теперь свидетель Иеговы, блядь. Не, да заебал, я не о том, блядь. А не, ну просто такое прикольное, качево, блядь. Да очень. Сколько мы уже, блядь, полгода, блядь, хуйню всякую снимаем, блядь. Ну да. А тут хоть что-то такое понятное, прикольное. Бля, вот слушай, у него что-нибудь трек, то прям. Ну, не все. Прям конечно, глаз. Блядь, а но... что? А ну какой ты? У него там их раз, два, три всего. Нету интереса. Зоопарк, предыдущий этот, который был, «Опустись на колени, сука». Слушай, и ритм, бля, у него треки, ни одна вот эта херня, все кочевые, прям вот все. Даже вот этот, нету интереса, он там такой немножко грузовой был, ну, блядь, вот он прям
грузит да, ритмом, знаешь, как нормально. Такой песни злые у него. Я что-то не понял вот эту тему, почему зоопарк, что там, как это вообще. Типа про то, что. Ну, про две, знаешь, как это правильно, когда что, я себя как животные веду. В пятницу, там, да. Типа все ебаные свиньи, блядь. Там же, ну, так и походу, ну, на обложке у него парась такой нарисован. Парась? Ну да, парась в маске. В латексной. Вроде да. Слушай, ну короче, прям классно. Да, ну да, это короче. Ну, похоже. То ли кон, блядь, то ли осел. Да и сам он, видишь, чем одет такой. Трек охуенный. Так что за оценка? Оценка? Бля, вот не, не готовь, 8,5. Сука, блядь. 8,8. Вот это прям реально классно, блядь, мне нравится. Что-то там отсосал. Ну, прям для вечеринки, блядь. Вечеринка, да. Не, не просто, знаешь, вот типа, как вот раньше было, да, ебать, для вечеринки там пойдет. Не, это прям вот движовый, блядь. А то да, блядь. Слушай, вот Инстасамки вот этот трек был, как он, Губки назывался, он последний, Липси или что-то такое. Нет, не Джуси, Джуси, вот последний, который у нее был на той неделе, в топе висел, шу-шу-пьянка это, блин, высер. Да, я не знаю. И вот этот появился, я думаю, что он еще долго, он еще как минимум неделю повисит в первый. Ну, тот на первом месте сейчас. Ну, сколько он уже, я тебе говорю, он же неделю висит первый. Да я, блядь, давно не заходил уже. Ну, зашел, вышел. Ладно, чё, всем пока, блядь. Трек был пиздатый. Я, кстати, тоже где-то, ну, не знаю сколько. Ну, восьмерка, ну, тоже восьмерка, да.